Добро пожаловать в Государственный музей искусств имени Савицкого Республики Каракалпакстан. Государственный музей искусств имени Савицкого Республики Каракалпакстан – это главная достопримечательность Республики Каракалпакстан и один из лучших музеев Республики Узбекистан. Ныне музей известен во всем мире. Собрание музея насчитывает более 100 тысяч экспонатов, в которые входят коллекции искусства древнего Хорезма, народно-прикладного искусства Каракалпакстана, изобразительного искусства Узбекистана и России. Здесь первый блок выставочно-экспозиционного корпуса представляет около 2000 экспонатов и состоит из предметов искусства древнего Хорезма, народного искусства Каракалпакстана и изобразительного искусства Узбекистана 1920-30-х годов и художников России XX века, живопись, графика, скульптура и декоративно-прикладное искусство. Общая выставочно-экспозиционная площадь составляет 2370 метров в квадрате. Савицкий Игорь, 1915-1984 года. Основатель и первый директор музея, исследователь, художник. Родился 4 августа 1915 года в Киеве. С детства увлекался рисованием. В начале 20-х годов семья Савицких переехала в Москву. Там Игорь брал частные уроки у художников. В 30-е годы он учился в полиграфическом институте, затем в художественном училище. Перед войной поступил в художественный институт имени Сурикова, где учился у знаменитых художников Фалька, Ульянова, Истомина. В 1942 году институт вместе со студентами эвакуирует в Самарканд. Здесь происходит его первое знакомство со Средней Азией, которое впоследствии сильно повлияло на всю его дальнейшую судьбу. Интерес к этому краю вновь приводит его сюда уже после войны, 50-е и 52-е года, на сей раз в Каракалпакию. Здесь он находится по приглашению в качестве художника Хорезмской археолого-этнографической экспедиции. Позднее он полюбит этот край и принимает решение навсегда оставить Москву и жить в этой республике. Игорь Витальевич Савицкий – человек, беззаветно преданный искусству и отдавший ему всю свою жизнь. Человек необычайно многогранных интересов – живопись, собирательская работа, искусствоведение, этнография, археология, реставрация – это не полный перечень его деятельности. Имя этой незаурядной личности получило мировую известность благодаря собранной им уникальной коллекции народно-прикладного искусства каракалпаков, изобразительного искусства Узбекистана и России периода 20-30-х годов.